о родине желая говорить, сперва погибшим высказаться дайте. Они дыханьем наполняют наши знамена и незримыми руками благословляют сны, мечты и труд. Глазами звезд они глядят повсюду, словами колосятся, вечно живы, как щебет птиц, благоухание вишни, улыбка женщины и смех младенца. И правая рука, в которой сжаты все времена отчизны дорогой. Давайте говорить одну лишь правду, чтоб нас могли погибшие понять.